Часи пустіть парабольши. Всім привіт! І слава Україні! Я Дмитро Антонов, і ви на моєму каналі канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. А я з України. Війна в Україні продовжується. Трохи про наші збройні сили, про наших хлопців. Наші друзі, які служать. 43-й окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Тараса Трясила, подарували мені сьогодні отаку фірмову футболку. Як ви бачите, їхнє гасло звучить так: битися, а не журитися. Я, як командир самого великого літака в світі Мрія, хочу сказати, що ці хлопці, які нищать російських загарбників, Зі своїх самих потужних гармат у світі 203 калібру роблять важливий вклад в майбутню перемогу України. Передаю їм свої вітання і бажаю їм влучної та успішної роботи по доставці квіток піонів прямісінько у лігво ворога. Та вперед до перемоги! боги войны 43-й бригады. А зараз трохи полетаем. Интересные ракурсы, цікавий вид работы нашего экипажа. Дивимось, как мы летаем на літаку Руслан.

Тусык срайт ему Заблудился. А он не ожидал, что дадут тусык. Сейчас сидят, разбираются с рулением.

Мост. Там есть красивая подборка фотографий на западном мосту все наши типы самолетов. Даже 70 есть. Или 70 на этом мосту снято. Или на том. 22 должна быть. Да, да, и 22 и

Камера, она широкого, она захватывает это, поэтому если стоишь, то чуть дальше. Возможно, прогрев может засечь. я Давай, я возьму управление, а ты, а ты это, ага. Прими приличный вид.

955. 9 ustanol. I left Antonov 343 Foxtrot good evening with you. Approaching holding point runway 26 right. As usually we need four minutes on the runway before we go. Antonov 343 Foxtrot, Leipzig Tower, good evening. Lineup on way 26 right, report ready for departure.

Yeah. <laughs>

Настроено на первом дальномере в милях. Прогрета на 45. 47, 71. 71. Снимай, снимай. продолжу. Или 900 футов, что будет позже. Вправо с кренчиком 20 градусов первоначально. На курсе 36. Высота прихода 5000 футов. МСА в секторе выхода 2700. схема выхода. Настроена, проверена. Отвечик. Тара 40, КБАУ 41, 40, 40. Перепуск воздуха. Тара КБАУ 41, 40. Авиаризонты. Справа исправность. Проверено. Исчисление ВС. Включено. Закрылки, прикрылки. 30, 17. Попадка 30, прикрылки выпущены. Кошер, вы Взлет, взлет. Взлет. Режим уже запрещен. Проверено на втором. в ВДУ-2. Включен. Пары

Пара большой. Большой. Время включить. Поехали. Колеса расторможены. Режим номинал. Увеличивается режим. Номинал. Параметры в норме. Экипаж летаем, рубеж 245. Режим взлетный 103 параметра в норме. С по скорость растет. контрольная соответствует. 170. 190. 210. 230. 45 отрыв. продолжаем подъем. 45 отрыв. 10 метров скорость... 280. Шасси уравливает. Шасси убрал. Шасси Фары Убрал. рулежный Убрал. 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 метров 280. Убрал. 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 Скорость Убрал. 1 2 мили вправо выполняем разворот на курс 336 градусов. Поехал вправо 336. А, кончик 15, ну, пока, Петр Николаевич. Он засветит прямо в глаз. Ага. Да. Вот тут дорога внизу идет по ней, прямо можно. Фокс-Плат, контакт-манчин-рейдер, он 126, 126.0.6.5. 2, Хорошо. Продолжаем на курс 335 градусов. По возможности навигацию можно. Нажимаем. Навигация. Второй Подходим к концу. МВ2. Готов под машину в принципе. Подожди, еще. Полетаем. По вашей команде. 120 установлен задачи. 120. 120 Рызнилки. 15. Рызнилки 15 убирается. 15. на крону 315, следующая 355 скорость. Убрано 15. Подтверждаю. Закрылки. Закрылки, да, убирается. Турецкий 7-9-MIC приближается к полету 280. Турецкий 7-9-MIC, план-флаг, левел 3. Следующий 395. Флаг 310. Турецкий 7-9-MIC. Закрыл кино набирается. И 425, скорость. 250 узлов. А? Их включилось. Четыре минуты сорок секунд на взлетном. Номинал устанавливаем. Номинал. Номинал Стабилизация скорости. Подожди. Вот. Навигация подготовлена, включена, включаем. Под, машинкой. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть лятим ворогам! А ви підписуйтесь на мій канал, вподобайки, коментарі, розповсюджуйте відео, бо обов'язково далі буде! Так що не перемикаємось! До побачення!